меж телеграфных меркнущих опор, с дороги, как с распахнутой ладони, я вижу хуторов бесхитростный набор на дымчатом осеннем фоне. За пестротой берез, за лавой льна, пастушьи переклики в зарослях пугливых, ленивый ливень, как луна, на конских гривах. Забыл про дробь рассыпчатую дятел, ночная туча, как веретено, мир очертания утратил, темно. Куда иду, лишь немота и сон там, плесканье черных луж, запретный зов, и далеко за горизонтом ночные пересуды псов.